Всем доброго времени суток. У нас уже ночь. Но так как я счастливая мама 3 деток, для меня это самое продуктивное время, когда я могу заняться какими-то своими делами. Вот сегодня я решила заняться такой кропотливой работой, как разряжание нашей елочки, упаковка елочных игрушек для хранения до следующего Нового года. В этом видео я хочу вам рассказать про наш камин, про то, как мы из прямо стоящего камина сделали универсальный. Вот, то есть он у нас может быть как угловым, вот как сейчас вы видите на видео. То есть мы его обычно вот так вот раскладываем и поворачиваем на угол, когда наряжаем елку. По-моему, это очень такое праздничное сочетание камин и елка. Пусть даже камин не настоящий, но так или иначе душу он от этого греет не меньше. Все остальное время он у нас стоит как прямо стоящий, то есть занимает гораздо меньше места, поскольку камин находится рядом с нашей кроватью, о которой я снимала отдельный обзор. Вот это наша кровать-трансформер сейчас она в собранном виде. Мне очень удобно на этом камине заряжать свой телефон, поставить, положить, да, на него. У меня стоит на нем ночник. Ну вот, в общем, когда я разряжу елочку, я обязательно покажу, как он выглядит. Все остальное время в году, когда не Новый год. Также хотелось бы показать отдельные красивые игрушечки, вот, которые у нас есть. Погнали? Вот такие красивые шары у нас есть. Это стекло, это очень дорогие шары. Вот, я их между собой сама связала. И вот прицепила вот такие вот бантики, которые продаются и в Метро, и в Ашане. Они стоят там какие-то сущие копейки. И у меня получилась вот такая вот композиция. Вот такие шишечки. Но они уже такими продавались, то есть я их не связывала между собой. Вот такими они и были изначально. Они у меня украшают дверцы шкафчиков. Вот, тоже добавляют новогоднее настроение, декор в комнате. Эти игрушки, которые я вам сейчас показывала, и шарики, и шишки, вот на такой клипсе держатся. Так же, как и все наши гирлянды. То есть вот на кровати, вот также на камине. Вот, покупали мы их в Аби. Выглядят они вот так. Называется клипсы для гирлянд. Брали мы перед Новым годом. Ценник был 155 рублей. То есть отсоединяете клипсу, крепите на двухсторонний скотч и на ту поверхность, куда вам надо. То есть вот этот крючочек снимается, это все легко. То есть вы тянете вот за этот носик, она отлепляется, никаких следов не оставляет после себя. Очень удобная вещь. Вот наша красавица елочка. Мы вообще изначально ее покупали как походный вариант. У нас было несколько новых годов, когда мы праздновали в дом отдыха. И эта елочка, она очень небольшая, была приобретена именно для того, чтобы даже на выезде у наших детей был полноценный Новый год. Но она так нам понравилась. Плюс у нас последняя живая елка, которая была в доме, умудрилась зацвести, то есть у нее появились почки. Мне было безумно жалко ее выбрасывать, потому что это живая ель. В общем, решили мы от живых отказаться. А вот эта вот компактная очень даже у нас прижилась. Плюс у нас сейчас вот малыш маленький. И за счет того, что она стоит на камине, это очень безопасно. У нас всегда звезда вместо макушки. Вот. Под елочкой у нас вот такие вот, если видно, такие замечательные фигурки елочные. Вообще их как бы можно вешать, да, на елочку. Ну, поскольку елочка, так, где у нас тут третий. Ну, поскольку у нас елочка маленькая, она, конечно, вес вот таких роскошных игрушек не выдерживает. Поэтому они у нас стоят в засаде, охраняют и елочку, и домик, и нас всех. О, какая красота у нас на улице. Сегодня холодно, дышится легко, прям красота. Вот моя елочка уже почти готова к упаковке на зимнее хранение. Осталось снять гирлянды, упаковать ее в коробочку. И как раз именно в этот момент я вспомнила очень важную вещь, про которую хотела вам рассказать, но забыла. Так вот, каждый год я ее крутила, вертела в поисках идеальной стороны, где она
равномерная. В конце концов, я эту сторону находила, но на это уходило время, нервы. И наконец-таки я придумала, как сделать так, чтобы больше ее не крутить и не вертеть. Я выбрала для себя идеальную сторону и пометила ее вот таким образом. То есть я прицепила вот такой вот бантик. И я его не снимаю. И я знаю, что этот бантик должен быть под звездой и смотреть на меня. Вот такой вот лайфхак. Пользуйтесь, если пригодится. Наконец-таки я убрала елку. Вот так у нас выглядит камин. Сбоку от него самодельная защита от детей в виде подноса. Им я перекрыла розетки, в которые вставлялись электрогирлянды от елки. Что касается размеров камина, то его стационарный размер, который был у производителя, 87 сантиметров. И что касается ширины, ширина у него была, она и остается, конечно, 39. Вот этот весь угол, это уже наш handmade, наша задумка, наше воплощение, потому что за счет того, что мы его сделали, у нас встает на камин елка. Вот. И вот сколько у нас добавилось полезных сантиметров. То есть от угла до камина 44. Сейчас я вам покажу, как это выглядит сзади. Что касается вот этих вот липучек, их можно спокойно убрать. Вот, за них тянешь. Тоже я про них в обзоре, да, рассказываю. И никаких следов, ничем тереть. Ничего не надо. Вот так выглядит сзади. Из небольших недоработок. Это вот такая у нас ступенечка получилась, прям совсем незначительная. Вот, но из-за этого, когда ставим елку, приходится под одну из ножек подкладывать маленькую книжечку. Как мы это сделали? Вот, увеличили размер. Вот такой легкий механизм. То есть вот здесь вот такие вот штучки мы ждем. И вот они складываются внутрь. Вот так вот. Одна, вторая. И вот эта полочка опускается. Таким вот конвертиком. Это вот механизм, он изначально здесь встроен, за счет этого камин и греет, и очень приятно потрескивает, и, собственно говоря, светит. Вот так у нас обычно стоит камин, когда нету новогодних праздников. Очень компактно, очень мало места занимает. Справа от него наш столик для завтрака, слева швейная машинка, больше, к сожалению, под нее не нашлось места в доме. И на камине то, чем я всегда пользуюсь, это музыка. Очень удобно с ребенком делать зарядку под музыку. Обязательно увлажнитель, потому что у нас очень жарко, очень сухой воздух в квартире. В особенности, когда болеем, вот как сейчас, спасаемся именно увлажнителем. Без него прям никуда. И, соответственно, настольная лампа. Я очень люблю этот уголок. По-моему, он очень миленький. Очень уютненький. И также у меня на камине, поскольку он находится прямо рядом с кроватью, заряжается мой телефон. Надеюсь, я успею выложить это видео до конца января, потому что младший ребеночек у меня болеет. Всем пока-пока. До следующих видео.